Я вітаю, вас, шановні друзі! З вами Ірина Вікторова в ефірі кава». У трирічному віці Тетяна Циганська зіграла свою першу роль циганча у виставі Циганка Аза. Сьогодні вона кваліфікована актриса вищої категорії і успішно грає на сцені Харківського академічного театру музичної комедії. Ми вирішили запросити її до нашої студії. Давайте з нею познайомимося ближче. Тетяна Циганська народилася 20 вересня 1974 року у Полтаві. Творча атмосфера, в якій виховувалася дівчинка, мама актриса, батько-режисер, вплинули на вибір її майбутньої професії. Тож у 14 років вона залишила рідний дім і вступила до Дніпропетровського театрального училища. По його закінченні два роки працювала актрисою першої категорії в Дніпродзержинському російському музично-драматичному театрі імені Лесі Українки. Але риса характеру, вдосконалювати все, що вмієш, спонукала Тетяну здобути другу освіту. Вона приїхала до Харкова, де закінчила театральний факультет Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського за спеціальністю актриса драми і кіно. Із 1999-го і по теперішній час працює у харківському академічному театрі музичної комедії солісткою. Харизматична і оптимістична за складом характеру вона ніколи не дозволяє собі сумувати. Вільний час проводить за читанням і займається вихованням найдорожчої людини – сина Богдана. Татьяна, я приветствую вас в программе «Вечерня Кава». Добрый вечер. Добрый вечер. Танюш, у вас такая творческая, наполненная жизнь. Кроме того, что она творческая, она еще и педагогическая. Не так давно, а вот буквально несколько дней назад вы вернулись из Польши. Что стало поводом для поездки? Поводом для поездки стал фестиваль, который проходил в городе Кракове. Назывался он «Схид Захид». Он был такой присвященный украинской культуре, украинской мове. Вот. И я ездила вместе с нашим театром юного зрителя, где работает мой муж. Он участвовал в спектакле, который поставил Александр Ковшин, они ставили по Карпенко Карова хозяин, такую сучасную версию он такую сделали. И вот я к ним присоединилась как гость фестиваля и была гостем вот в течение семи дней на вот этом вот фестивале от его начала до его завершения. Какие-то что... яркие впечатления от Польши и от самого фестиваля возникли? У меня такое количество ярких впечатлений, что все, все вот как бы и не расскажешь. Но знаете, что меня поразило? Вот во всех костелах, а мы были там, ну вот, Краков это город костелов, да, эм, идут служения, в которых обязательно упоминается Украина, идет молитва за Украину, за в поддержку нашего народа. Мы были потрясены. Более того, стоят вот там такие у них как вот ну, сундучки такие, где там пожертвования на английском языке и на э, польском, что э, просьба это для Украины, в поддержку Украины, они туда вот складывают денежки, складывают свои злоты. вот, ну вот это правда, вот своими глазами видела, что они очень сопереживают ну, вот войне, которая у нас идет, очень болезненно тоже воспринимают. Так что вот это действительно неожиданно было для нас. А вообще волшебный город, волшебная архитектура. Таня, <с> а что вы можете сказать о творческих коллективах, которые тоже представляли свои, вот в силу вашего уже э опыта? Это да. фестиваль такой вот идет, где приезжают маленькие камерные коллективы. Больших сцен практически, так понимаю, не было. Там зальчики маленькие, Театральные, рассчитаны на 50-60 мест, поэтому, естественно, 5-6-7 актеров. Наверное, вот э, театр юного зрителя приехал в большом количестве 15 человек было. Э -э Компания, да, вот трупы, они приехали, и это было серьезное зрелище. Вот. Также вот из Киева, я знаю, что киевский ТЮЗ, из Германии, ну свои, естественно, польские были, показывали. Из Украины было много театров, вот приезжают. Так что более 300 участников. Они проводят фестиваль в третий раз, третий год подряд, и это такое вот уже масштабное у них мероприятие. Нам делали экскурсии всевозможные, то есть, ну это, ну, это потрясающе. А еще что хочу сказать, вот тоже одно из впечатлений как бы придя, возвратившись в свою музыкальную комедию, да, в свой театр, я оценила, насколько высокопрофессиональные мои коллеги, насколько у нас талантливые все мои вот артисты, с которыми я работаю. Я просто даже, знаете, вот другими глазами на это посмотрела, потому что... Все познается в сравнении. Да, все в сравнении. И что бы там ни говорили о западной школе, нет, до школы э, вот нашей, там, постсоветской, назовите ее, украинской современной, ну, это не будет. Есть ли у вас идея или желание самой поучаствовать в каком-то фестивале с тем спектаклем, в котором вы играете уже в театре как-то Идея нет, желание есть. Желание есть, да. Только позови, я приду. Не так давно, именно 25 марта была состоялась премьера спектакля, мюзикла его можно назвать, да, "Проделки Ханумы", в котором вы играете главную роль. Насколько близок образ Ханумы? к вам, как к человеку Татьяна, и вот э, как быстро вы нашли характер этой героини? Значит так, образ мне не близок. Только как это сила актерского превоплощения, я искала ключ, конечно, к этому образу. Единственное, что явно, вот я как бы все равно сцену выносит себя, да, и вот я считаю, что свое чувство юмора я старалась передать и моей хануме. А конечно, я никак бы не смогла быть, например, там свахой и вообще вести какой-то свой бизнес. Я не умею считать, там, для меня это все очень далекие и сложные понятия. Нет, я совершенно аб абсолютный как бы гуманитарий, и, конечно, хануме мне быть не дано, но чувство юмора у меня такое вот я думаю, с ней, с ней как это совместное получилось. Вот, так что... Грубо говоря, что в жизни вам не доводилось сводить кого-то, знакомить, чтобы у них нет, потом... Нет, к сожалению, нет. Хотя очень радуюсь, когда у людей получаются семьи, там вот мы там студентов много, я всегда переживаю, чтобы все было хорошо в личной жизни, потому что это же, ну как, ну, это же самое, наверное, ну для меня это самый главный кусок жизни. Вот, когда семья есть, все в семье у тебя хорошо, тогда ты можешь заниматься любимым делом. Ну, или даже не любимый можешь заниматься. Да? Татьяна, вы видео. сегодня вот только что сказали о студентах, вспомнили да? немножко. Мы о них еще обязательно поговорим, но у нас есть небольшое интервью. С кем вас ассоциируют студенты? Допустим, спросим хотя бы одну из них, Галину. Для меня она, наверное, как Мерлин Монро. Вот такой светлый образ какой-то. Такой легкий и светлый образ, да. И э, я должна сказать, что я видела также ее работы в театре, да и она ну, как-то завораживает зрителя своей энергетикой, положительной энергетикой, своей эмоциональностью. Она как-то по-особенному работает. Я не знаю даже, как это все передать. Спасибо, спасибо, дорогие. Вот дорогая галочка за хорошие слова. Но я вам скажу, что у меня есть такой, знаете, вот такой юмор сейчас расскажу. Я преподаю ну, ну больше 15 лет уже, да. И вот студенты друг от друга, там, ну, придут, там, какой педагог, да, кого-то надо бояться, кого-то надо бояться. И преподаю я в Академии культуры нашей вот Харьковской, и преподаю в училище культуры. И вот äh, преподаю сценическую речь, и вот в училище культуры там вот детки, они после девятого класса, им ну, по 15, по 14 лет в действительности. И у меня какое-то вот первая там вот встреча, я им рассказываю, что там вот у нас предмет, сценическая речь, мы будем заниматься тем-то, тем-то. И что-то такое говорю, и вдруг такая непосредственная реплика. Ой, да мы его знаем, вы классная тетка. Ну, это же очень здорово. Да, я, я, мне тоже это было, мне было смешно и приятно, тем не менее, думаю. Значит, вот... А вот что касается Мерлин Монро, называли ли вас еще кто-нибудь? Нет, это как-то вот видение Гали, наверное. Но это приятно. Это приятно. И вообще, мне приятно, что очень много моих студентов, во-первых, работают по театрам после академии, а потом после училища культуры очень многие идут в актерскую профессию, но я скажу честно, с моей подачи я их так настраиваю, то есть у кого я вижу явные данные к актерству, да, то я предлагаю ехать в Киев, сейчас вот в Киеве масса в карпенко Карова учится э, в академии культуры учатся дети, уже снимаются многие в сериалах, это очень приятно, то есть я, э, ну как бы знаете, вот педагог живет в своих студентах, это правда, и я ну, радуюсь искренне и горжусь ими. Ну, раз вы завели такую тему, тогда я вынуждена просто предоставить Галине. Еще Давайте слово. Для того, чтобы э, узнать лично у нее, как же проходит занятие, чтобы вот этот вот талант э, мог себя где-то реализовать. Да. Грех прогуливать пары такого преподавателя, как Татьяна Михайловна, потому что она, вот ты приходишь к ней, вот у тебя уже нет сил вечером, ну у нас э, сценическая речь вечером обычно пары, а она вот энергетику тебе свою дает, дарит, ты заряжаешься, и ты выходишь, прям летаешь, порхаешь весь. Ну, как-то это необыкновенно. Она, получается, вот твое нутро чувствует, она пытается, вот зерно, которое оно в тебе глубоко есть, как у актрисы, она его вот именно наружу-наружу просит, и получается, она работает как-то индивидуально, она не нажимает, не давит на тебя, а очень нежно так подходит к работе, дает какие-то советы, но не заштамповывает тебя, не говорит «сделай так вот, сделай так вот». Когда ты работаешь с монологом, она ни в коем случае не говорит «встань так, сделай руку так, сделай ногу так, скажи вот так, скажи вот так». Она подсказывает, что по внутреннему действию надо сделать. Я вам скажу, что этот курс, это четвертый курс, он не только не прогуливал, он меня отлавливал, понимаете? Да вы что? Он случайно приходил два раза в неделю подряд, как бы случай, как бы случай. Да, ну такие дети действительно талантливый курс, и мне было с ними очень приятно работать. Я убеждена, что если тебе жизнь что-то когда-то подарила, да, то ты должен это кому-то в свою очередь вот подарить от себя. У меня судьба свела Такая вот, судьбоносная была встреча да, с преподавателем по вокалу э, в Институте искусства, я окончил наш Институт искусств Котляревского, да, Светланой Михайловной Орловой, на доцент. Мы все ее обожали. У нее не было людей, которые не пели. Если бы не, вот, не конкретно не этот человек, я бы никогда не работала... Вообще не осталась в Харькове для начала, да? не говоря о том, чтобы работать в театре музыкальной комедии и пытаться там петь. Да? Вот. И а так как она вот с нами, она ни -ни -ни никоим образом нас там не говорила, ну-ну-ну, я преподаватель, там, слушайте сюда. Нет, это была такая вот, ну, старшая подруга, понимаете, вот просто чуть более опытная подруга, и мы ее обожали. И я вот такое отношение к себе чувствовал, да, такой, даже материнская, я вот так сказала, и пытаюсь также к студентам. То есть, я, я просто старшая, чуть более опытная подруга. Нельзя научить человека, если он не хочет учиться. <laughs> же, тем более нельзя научить, если он тебя боится. Как, как, как можно расслабиться на сцене, да? Таня, вы же не только речь преподаете. вы, по-моему, хореографию тоже преподаете. Ой, я уже тоже более 15 лет преподаю предмет ритмику у первых третьих классов в нашей музыкальной школе десятилетки вот интернате у таких одаренных детей и это тяжело потому что общение с малышами, это, конечно, не общение со студентами. Это как будто вот, ну, урок ты ведешь, как, знаете, как новогодняя массовка, то есть 20 веселых деток, они радостно к тебе бегут, потому что сейчас они будут танцевать и беситься и вообще. Но мы же показываем два раза в год, это, это прямо мини-спектакли полноценные, у нас такая свято осень украинскому стилю проводится, это первая четверть, и новогодняя сказка, это не сказка, это шоу, причем каждым годом вот оно у нас масштабнее, масштабнее, у меня занято 120 детей на сцене, поэтому я Читаю, що я вже здесь мастер. Триває вечірня кава. Гості сьогоднішньої програми вважають, що успіх актора залежить від його емоційності. Від чого залежить її особистий успіх? Зараз і з'ясуємо до нашої студії завітала солістка Харківського академічного театру музичної комедії Тетяна Циганська. Ну, педагогическую вашу деятельность я поняла, да. все-таки с творческой я хотела бы немножко разобраться. Сколько на вашем счету, вот на сегодняшний день уже, вы можете сказать ролей? Более 30 точно. Может, ну, ты, я не могу сказать вот так. Ну, а да, были ну... какие-то роли, от которых вы отказывались? Нет. Может ли и должен ли отказываться актер, как э, вы считаете? Я считаю нет. Это а, же, же профессия, это профессия, да. это профессия понимаете, это Спасибо. в любительском театре, пожалуйста, твори, что что хочешь, да, а ну как это отказаться от роли? Нет. С Ханумой понятно, она не ваш образ, а были роли, которые действительно совпадали точно с вашей характеристикой. Ну я считаю, что я оптимист по жизни, поэтому вот все эти мои роли все равно они в конце в конце все равно happy end. Скажите мне, пожалуйста, а как вообще выбор пал профессии? Я так понимаю, у вас мама на сегодняшний день уже заслуженная артистка Украины. Повлияла ли она на вашу дальнейшую судьбу? Она мечтала, что я буду музыкантом в таком чистом виде. Но вы же харьковчанка? Нет, я полтовчанка. Вы полтовчанка? Да, я с И поступали вы в Днепропетровск? Поступала в Днепропетровск. На тот момент родители жили в Днепродзержинске. Мама 30 лет работала в Днепродзержинском музыкально-драматическом театре. Это был театральный вуз? Да, театральный и затем вы решили еще вокальное образование получить? Чистого вокального образования нет. А как вы попали в консерваторию? В авто... консерваторию я попала на театральное отделение, и мой второй диплом – это актриса театра драмы и кино. Но во время обучения я отдельно занималась, серьезно занималась вокалом. Вот с... Со со Светланой Михайловной Орловой. и благодаря вот этому, то есть когда я пришла прослушиваться в театр, э, то есть я как-то соответствовала уровню требованиям музыкальной комедии вот. А что касается хореографии или сценического движения, которое вы сегодня преподаете? Очень куда база. Э... Очень хорошо преподавали в Днепропетровске. У нас это было вот я скажу, что хореографию преподавали. Каждый день урок – это была классика, народный танец, бальный танец и современный. Поэтому, э, как бы вот, ну вот, действительно, базовое представление я имею обо всем. Может быть, была роль, которая соответствовала вашему внутреннему миру? Я люблю Сорочинский ярмарок, я играю там хивр, я люблю Баядеру, я играю Марие, эту такую легкую женщину, которая находится замужем за очень богатым мужчиной, скорее, это даже не соответствие, моей моя мечта. Вот. Поэтому э, прямого попадания, конечно, нет, конечно. Так чтобы вот я вот играю себя, нет. А сколько да. лет вы уже в театре? с 99 -го года. Таня, прислушиваетесь ли вы к советам своей мамы, которая тоже актриса? Мама главный критик и главный вообще оценщик, и вообще, как мама сказала, так и будет. Это... Она ходит на все ваши спектакли? Нет, не на все, не на все, но, конечно, она в курсе всего, что я делаю. Я много пишу в театре, я занимаюсь работой сценариста, это все, я думаю, знаете, прочитывается, дома. если мама поняла, все прекрасно. И еще я очень ей благодарна за то, что она исполнила мечту всей моей жизни. Она подарила мне поездку в Париж. Ну, конечно, самый большой подарок, который она могла мне сделать, это она родила сына и подарила мне внука моего любимого, обожаемого, прекрасного Богданчика. Да, действительно, действительно. Я маме было 70 лет. Что можно подарить человеку в 70 лет, когда у него есть там хорошая семья, есть муж, есть дети, есть даже внук, есть прекрасная карьера, даже есть звание заслуженной артистки Украины. Чего не хватает? Только Парижа. Она даже у нас в семье ухитряется создать праздник. Вот чего только стоит ее ежегодные подарки, которые она кладет под елку. Она заворачивает их в прекрасную бумагу и подписывает Виталичке, Мишеньке, Людочке, Богданчику. А в этом году, вот в свой день рождения, я встала очень рано, вышла из спальни и увидела в гостиной под потолком массу, миллион воздушных шариков. Я я в восторге, я иду, ну, боже мой, захожу на кухню, а там их еще больше. Стараюсь, потому что я мало времени провожу дома, мало времени провожу с ребенком. Выдавитесь в вечернюю каву. Наша героїня вважає, що жити треба із задоволенням, тож сама сприймає будь-які події у своєму житті із позитивом. Сьогодні до нашої студії завітала солістка Харківського академічного театру музичної комедії Тетяна Циганська. Если говорить о студентах и о студенческой вашей жизни, если я не ошибаюсь, по-моему, ваш супруг, ваш однокурсник. Да, мой однокурсник, да, мы с ним были однокурсниками, сейчас вместе преподаем в Академии культуры, он ведет там мастерство актера. А вот. как вот актерская семья уживается друг с другом? Есть ли у вас режиссер среди вас двоих? Ну, нет, нет. такого прям, что прям режиссер, все-таки как-то мы договариваемся мирным путем. Тем более супруг у меня, он лев по гороскопу. С а, львом царь. можно только договориться, да, вот, и поэтому как-то так вот я... А приходится ли использовать вот этот юмор, который вам присущ по жизни? Конечно, только он и помогает. Вот. Мы ну, стараемся как-то друг друга, да, лишний раз там не кусать, потому как и вокруг жизни настолько сложная, что ну, хранить дома, хранить вот это вот тепло. Но ну, самое главное – это семья для меня. Самое главное – мои близкие, мои родные. Я так понимаю, что у вас очень тесная связь с родителями. Да. К сожалению, не папа давал интервью, а мама. Но Папа ей, нянчит внука. Но ей есть, что вам сказать. Она для меня все. Она дочь. Она подруга, она коллега по сцене. Она в трудную минуту может всегда меня поддержать и никогда не оставит меня одно решать какие-то жизненные проблемы. Знаете, я хочу, чтобы вот моя сегодняшняя жизнь оставалась такой как можно дольше. Как можно дольше. Ну, а как будет, так будет, как это все в руках Бога, как Он решит, так и будет. Да? Ну, вот семья, вот так вот, хочется, чтобы подольше сохранилась. Танюша, я вам искренне этого желаю. Спасибо, что вы к нам сегодня пришли. Я знаю, что у вас заболел сын. Немножко, да. Мы. Да. Я желаю крепкого здоровья всей Спасибо. вашей семье, мира вам и любви. Спасибо. Удачи вам в творчестве. Спасибо, да. А всем душевного равновесия, да.